Это история о том, как из маленького, затерянного в лесах княжества выросла одна из величайших империй. Сегодня мы разберемся, как Москве удалось проделать этот невероятный путь от аутсайдера до центра огромной страны. Да, вот в этом и кроется главный вопрос. Как такое вообще возможно? История возвышения Москвы — это же, по сути, классический сюжет о том, как игрок, на которого никто не ставил, благодаря уму, терпению и дальновидности, полностью меняет правила игры. Давайте погрузимся в эту историю. Чтобы понять масштаб перемен, нужно представить себе картину XIII века. Это было не единое государство, а такое лоскутное одеяло из десятков княжеств, которые постоянно воевали друг с другом. А над всем этим, как дамоклов меч, висела Золотая Орда, монгольское государство, державшее Русь в кулаке. Власть была распылена, о единстве никто даже не помышлял. Итак, давайте разбираться. Чтобы понять, как Москва умудрилась всех обойти, нужно сперва взглянуть на эту, скажем так, политическую шахматную доску того времени. И вот что интересно, в то время голая сила решала не все. Был такой документ — ярлык. По сути, это была, официальная лицензия на правление от самого хана. Тот, кто получал ярлык, становился главным среди прочих князей, и за этот статус шла, конечно, жесточайшая борьба. И вот тут-то и начинается самое удивительное. Если посмотреть на расклад сил в начале XIV века, Москва, она вообще не котировалась. Были настоящие тяжеловесы, вроде Твери или богатейшего Новгорода. Вот они казались очевидными фаворитами. А Москва? Так, игрок второго плана, не больше. Так в чем же был секрет? Как этому аутсайдеру удалось обставить всех? А все дело в том, что Москва разыграла совершенно уникальную комбинацию факторов. Это был, если хотите, настоящий гамбит, который в итоге и принес победу. Вся стратегия Москвы, по большому счету, держалась на 3 столпах. Первое — это, конечно, география. Город был отлично укрыт от внезапных набегов. Второе — хитрая, дальновидная политика. Московские князья быстро сообразили, что с Ордой пока выгоднее сотрудничать, а не воевать. И третье, возможно, самое главное — это духовный авторитет. И вот как это выглядело в жизни. Просто сравним Москву с ее главным соперником — Тверью. Московский князь Иван Калита, которого не зря прозвали денежным мешком, вел себя как суперпрагматичный политик. Он исправно собирал дань для хана, и за это Орда его не трогала и давала тот самый ярлык. А что Тверь? Тверь выбрала путь открытого бунта, и в итоге ее раз за разом просто разоряли. А потом случилось событие, которое без преувеличения перевернуло всю игру. В 1325 году глава Русской Православной Церкви переезжает в Москву. И все, город получает не просто политический, а высший сакральный статус. Теперь идти против Москвы означало идти против церкви, а на это мало кто мог решиться. Это был гениальный ход, который сделал Москву почти неприкасаемой. Ну что ж, накопив и денег, и влияния, и духовного авторитета, Москва наконец-то почувствовала в себе силы бросить вызов Орде. И это стало даже не столько военным, сколько психологическим переломом. 1380-й. Эту дату стоит запомнить. Это, можно сказать, точка отсчета новой эпохи. Произошло почти невероятное. Впервые за много-много лет русские князья забыли о своих ссорах и собрались вместе. А кто их повел? Конечно, Москва. Дмитрий Донской смог собрать огромное войско и на Куликовом поле одержал победу, которая стала для Орды настоящим шоком. Но главное здесь даже не сама военная победа, а ее психологический эффект. Миф о том, что монголы непобедимы, просто рухнул. Все вдруг поняли, с Ордой можно и нужно бороться. И стало ясно, кто может возглавить эту борьбу. Конечно же, Москва. И вот мы подходим к финальному этапу. Окончательное объединение земель и свержение ига – все это связано с именем одного человека – Ивана III или Ивана Великого. А у Ивана III был очень четкий, продуманный и, надо сказать, довольно жесткий план. Он не разменивался по мелочам, а методично, шаг за шагом, присоединял к Москве все новые и новые земли. Ярославль, Ростов, затем решающий удар по последнему серьезному конкуренту – Новгороду. И вот после этого он был готов к последнему акту драмы. И началась настоящая война нервов. Иван III просто прекращает платить дань. В ответ хан Ахмат ведет огромное войско. Армии встречаются на реке Угре и просто стоят неделями.
смотрят друг на друга через реку. Никто не решается атаковать первым. И чем все закончилось? А ничем. Ордынцы постояли и просто ушли. Без битвы. Этот момент вошел в историю как «стояние на Угре» и, по сути, стал концом монгольского владычества. Такая вот победа, одержанная силой воли, которая показала, что расклад сил изменился окончательно и бесповоротно. Так к чему же все это привело? Что мы видим в итоге после 2 столетий этой долгой упорной борьбы и хитрой дипломатии? Эта трансформация просто поражает. Посмотрите, было лоскутное одеяло из враждующих княжеств, которые платили дань чужакам, а стало единое суверенное государство с мощным центром в Москве и уже зарождающимся общим всероссийским самосознанием. Всего за 200 лет колоссальные изменения. И в завершение вот такой вопрос. Ведь сама модель государства с сильной центральной властью, которая собирает земли и отстаивает суверенитет, она же зародилась именно тогда, в ту эпоху. Так что, понимая, как и почему возвысилась Москва, мы, возможно, лучше понимаем и многие процессы, которые актуальны до сих пор.